И я, безусловно, хочу и хочу петь как можно дольше для вас, потому что я люблю Украину, я люблю Одессу. Безусловно, я люблю свою страну, где я родилась. И это даже не требует никаких доказательств, потому что наши сердца бьются в унисон, и наш язык — это музыка. И, очевидно, я бы просила вас с пониманием отнестись к этому, потому что, ну вот, к сожалению, есть все-таки...